Итак, друзья, всем привет! Сегодня у нас в обзоре будет новая платформа. Поставщик у нас не меняется, просто он добавил себе еще в инвентарь новую платформу. Это у нас не Topway и не Fit. Платформа это у нас будет называться QF. На самом деле, если мы говорим, что она новая, это не совсем так. Она на рынке уже давно. Но мы несколько раз отказывались с ней сотрудничать, потому что у нее были некоторые недоработки. И вот сейчас мне попало тестовое устройство, которое меня в некоторых моментах устроило. И я думаю, что да, можно его уже запускать. Вот это у нас на данный момент на столе магнитола серии премиум. Магнитола серии премиум у нас делаются на процессоре 7862. И если вы сейчас найдете эту платформу где-то на просторах интернета, то там тоже будет написано, что процессор стоит 7862. На самом деле это не так, процессор здесь стоит 512. Это аналог процессора 7862, и почему-то все, начиная с китайских оптовиков, пишут, что это 7862, 7862. Информацию продавцы дают недостоверную. Однако процессор 512, он мало чем отличается от 7862, у него точно так же 6 ядер активных, 2 ядра вспомогательных, с такой же тактовой частотой. Он уступает в производительности на несколько процентов, но все равно это не процессор 7862. А теперь прошу прощения, у меня есть небольшое отступление. Это не совсем реклама, мне за нее никто не платил. Я просто вам хочу рассказать про такой канал в Телеграме, который называется Launcher Auto. Его создатель собирает информацию о лаунчерах, которые использовать можно на бюджетных магнитолах, на простых магнитолах. Также показывает много других приложений, которые можно использовать на магнитолах. А как видим, он их регулярно обновляет, эти файлы. Также у них есть чат для общения. Вы можете подобавиться в этот чат, и если зададите какие-то вопросы, вам скорее всего ответят. Вот, всем, кто смотрит мой канал, у кого есть Android магнитола, предлагаю сюда зайти, посмотреть, и если вам что-то здесь понравится, вы решите, что для вас что-то здесь есть полезное, можете подписаться и пользоваться. Возможно, когда-нибудь в будущем здесь появятся и наши инструкции. Можете перейти вот по этому QR-коду. И поэтому именно сегодня мы наше видео начнем не с комплектации, не с чего-то еще, а с теста Geekbench. Тем, кто смотрит канал в первый раз и не знает, подойдет ли эта магнитола Android на его автомобиль, сразу хочу сказать, в описании видео будет прикреплена ссылка на видео, где рассказывается, как выбрать Android магнитолу под свой автомобиль. Посмотрите, пожалуйста, туда, чтобы здесь видео не увеличивать, мы это встраивать не будем. Начинаем мы с теста Geekbench. Заходим вот сюда на вкладку Device и смотрим. Вот у нас памяти 366, то есть это 4 гигабайта. Тут заявлено 432, то есть все верно, как обычно мы все проверяем. Android 12, но это фейк, Android тут у нас 10. Для того, чтобы проверить Android, воспользуемся нашим приложением Device Info. Заходим в него, и вот он у нас написано Android 10, Fake 12. Где взять это приложение, мы уже рассказывали во многих видео, как проверять магнитолу на фейке. И вот мы видим, у нас платформа, процессор написан UMS 512.1H10. Это не UIS 7862, но пишут все продавцы почему-то 7862. Это просто его очень хороший аналог. Аналог действительно хороший, и мы сейчас проведем тест Geekbench. Перед тем, как вообще показывать все остальное, проведем тест Geekbench, потому что мы должны показать, что это устройство ничуть не хуже, и оно заслуживает находиться именно в модельной рамке премиум сегмента у нас на сайте. Для тех, кто смотрит в первый раз и кто не знает, что такое Geekbench 5, объясняю. Приложение Geekbench 5 делает тесты, дает задания для устройства, то есть прогоняет через него свои определенные файлы и смотрит, с какой скоростью устройство справляется с этими задачами. Исходя уже из этой скорости, он выставляет устройству какую-либо оценку. Я вам немного напомню о том, какие результаты набирают другие платформы. То есть платформа бюджет у нас набирает с 2 гигабайтами где-то 200 баллов. Платформа Medium на 8-ядерном процессоре на самом простеньком набирает где-то 400 баллов. Платформа Plus на процессоре 9863 набирает примерно 700-900 баллов. И платформа Premium на процессоре 7862 набирает примерно
1150, 1300 и выше баллов. В основном показатели платформы серии премиум это 1200, 1300 и выше. Этот процессор, так как он не является оригинальным 7862, он должен отставать примерно на процентов 10, ну не больше 15%. То есть больше 1000 он точно наберет. Надо, чтобы он набрал 1100 и выше. То есть мы должны понимать, что стопроцентного совпадения, как у 7862, не будет, что он наберет также 1300 баллов. Но 1100, там 1200, вот где-то в этих пределах он все равно должен набрать. И это будет отличным показателем для него, для его бюджета. Сейчас дождемся окончания теста, покажем результаты и дальше продолжим видео. Так, ну вот смотрим, он у нас набрал 1199 баллов. То есть примерно на 8-10% этот процессор отстает от реального процессора 7862. Но по сути этот результат очень даже хороший. Так, с процессором я вас познакомил, разницу примерно показал. Теперь давайте перейдем к основному плюсу этой платформы, из-за которой я согласился ее запустить вообще, сделать на нее обзор и выставить ее на витрину. Так, вот здесь вот у нас на вкладке «Общие» есть вот такие вот настройки внизу. Переключатель ручного касания. Это управление жестами. Мы его можем включить. И когда вы его включаете, тут у нас есть функции, которые мы можем выбрать. Вот столько функций у нас доступно. 1, 2, 3, 4, 5. 10 функций здесь доступно. Давайте начнем с первой. Вот увеличить и уменьшить два пальца. То есть это вот такой вот жест. Когда вы расширяете и сужаете. Нажимаем сюда. Тут написано «Не выбрано». Можно сделать контроль громкости. Если мы поставим контроль громкости, то когда мы вот двумя пальцами вот так вот делаем, у нас регулируется громкость. Можно сделать контроль громкости вот здесь. Двухпальцевое продольное скольжение. То есть вот так вот делаем. Двумя пальцами, видите, меняется громкость звука. И вот именно благодаря вот этой функции, благодаря тому, что разработчики постарались ее внедрить, я решил все-таки с ними поработать. И если вы заметили, здесь у нас проблемы с переводом. Сейчас на данный момент мы пришли к соглашению, то что я им помогу сделать перевод. Я уже готовлю пояснение, где что нужно поменять. Вот сейчас даже встрою видео с таблицей, которую я для них пишу. То есть в скором времени уже появится нормальная прошивка с нормальным переводом. И можно будет просто это устройство перепрошить, и все будет нормально. А на данный момент я просто вам покажу, где какие функции находятся, чтобы вы знали, как что работает. Далее из плюсов, что я тут еще заметил. Я установил в первую очередь Play Market и скачал из Play Market Яндекс Навигатор. Как видим, скорость закачки тут тоже очень хорошая, интернет быстрый. Открываем его, и нас тут интересует, конечно же, Алиса. Она работает, и звук у нее есть, и никаких проблем нету. Какая фирма, модель? Все, спасибо, Алиса, надо работать. А если не секрет, кем работаете? Секрет. Так вот, навигатор с Play Market здесь тоже запустился и работает. И точно так же его можно установить вот сюда. И отсюда тоже у нас Алиса работает. Алиса, как у тебя дела? У меня все хорошо. Надеюсь, у вас тоже. Это второй из важных плюсов, который я здесь заметил. То есть в целом скорость процессора меня устроила, работа с Play Market меня устроила, и мне понравилось, что тут есть у нас управление жестами. Вот видите, подключили и все работает. То есть если вы за рулем, вам не надо искать, где там эти кнопки. Берете просто два пальца приложили к экрану и делаете. Функций там много, можно включить запуск какого-то приложения, можно сделать свайп влево, свайп вправо, свайп вниз. 10 функций можно настроить для управления жестами. Сразу скажу, в чем бывает неудобство. Допустим, вы сделали функцию вот типа как свайп вниз, и когда вы случайно что-то вот так вот проводите, допустим, карту перемещаете, да, провели здесь или вы страницу перелистываете, может эта функция активироваться. Поэтому я рекомендую пользоваться вот касание двумя пальцами продольное, касание двумя пальцами поперечное. Щипки вот эти вот можете использовать, чтобы вот простые движения, которые вы здесь делаете, они не влияли на работу. Просто я пробовал настроить функцию домой на вот такое вот движение, свайп вверх. И когда просто где-то что-то листаешь в менюшке, раз так сделал и все, и тебя выкидывает домой. Теперь давайте рассмотрим само устройство спереди и сзади, как оно выглядит. Итак, смотрим. Сзади у нас слитой корпус, сама магнитола прям очень тяжелая.
Что мы тут видим? Тут у нас есть вот такая вот антенна 5G, которая есть на премиум устройствах. GPS 4G. Слота под сим-карту нет. Дальше, несмотря на то, что это у нас 4.32, тут у нас есть оптический выход, коаксиальный выход. Обязательно тут у нас есть кулер, то есть все атрибуты премиум сегмента, даже коаксиальный выход есть, хотя у нас на премиум сегменте коаксиальный выход присутствует только на моделях не ниже 4.64. Оптический выход есть на 4.32. То есть по комплектации она соответствует, она дорогая. Вот сейчас она поработала и она практически не нагрелась, потому что процессор, он хоть и по производительности меньше, чем 7862, но он при этом и нагрева дает тоже чуть-чуть меньше. Давайте теперь немножко уделим времени комплектации. Комплектация здесь с одной стороны стандартная, но есть небольшие отличия именно в проводе RCA. Сейчас по-быстренькому пробежимся и я покажу. Значит, что у нас в комплектации есть? Ну, во-первых, два металлических вот таких вот уголка. Прикрепляются они к задней части панели. Ну, как правило, на 9 и 10 дюймах это не нужно, просто комплектовщики с Китая кладут это везде. К ним еще также идет 4 болтика. Дальше в комплекте идет вот такой вот кабель под скрутку. То есть эти концы у него просто обрезаны, а здесь разъем, который называется 16 пин. Я и все остальные производители рекомендуют покупать штекера, чтобы тут уже были фишки под вашу марку автомобиля, чтобы не мучиться со скрутками, сразу все подключили и ничего не испортили. Также в комплекте, как обычно, антенна GPS с подключением вот этим вот гаечкой. Два провода USB, один на 6 пинов, другой на 4 пина. Антенна 4G для сим-карты. Вот такой вот проводочек для включения камеры заднего хода. И вот эти два проводочка, это у нас антенна Wi-Fi и Bluetooth. Этот провод нужно включать в магнитол обязательно, даже если вы не пользуетесь камерой заднего хода, потому что без вот этих вот двух проводочков у вас будет слабый сигнал Wi-Fi и слабый сигнал Bluetooth. Дальше тут в комплекте идет микрофон, обычный, недорогой, на защелке. И тут вот у нас есть провод RCA, он у нас самый широкий, и на нем мы немножечко поподробнее остановимся. Ну, во-первых, что тут есть? Слот под сим-карту. Вот это у нас выход для кулера. И давайте пройдемся у нас по тюльпанам. Они у нас тут немножко отличаются от тех моделей, которые мы встречали раньше. Вот черненький выход под микрофон точно так же убираем в сторону. В нем ничего необычного нет. Что тут у нас осталось из тюльпанов? Зеленый провод, подключение сабвуфера. То есть если вы подключаете сабвуфер, он идет сюда. Сабвуфер сюда идет либо активный, либо нужно подключать усилитель. Дальше две пары белых и красных проводов. Вот смотрите, провода, которые выход у нас, аудиовыход на усилитель, они серого цвета сами по себе. И подписано аудиовыход правый, аудиовыход левый. Это именно для подключения внешнего усилителя. Как правило, эти провода цепляют назад. Если вам нужны еще два провода, чтобы подключить все 4 канала, то нужно приобрести дополнительный кабель. Он втыкается в заднюю панель. Там подключается еще два выхода. Еще один правый, еще один левый для передних динамиков. И также вот еще пара белых-красных проводов. Это вход AUX. То есть AUX правый и AUX левый. Это входы, и они черного цвета. И тут на этом кабеле у нас есть 3 желтых тюльпана. Здесь у нас видеовыход и 2 видеовхода. Видеовыход не имеет сигнала. Если вы будете пытаться подключить к нему монитор, то этот будет бесполезно. То есть в косе проводов он здесь есть, а на плате под него модуля видеовыхода нету. Для того, чтобы подключить мониторы, вам нужно брать вот такой вот USB CVBS переходник. Либо он будет с 2 тюльпанами для выхода, либо здесь будет разъем HDMI. Их есть 2 типа. То есть это втыкается вместо флешки, вот сюда вот выход из магнитолы, и изображение передается на монитор, либо на 2 монитора. Без такого устройства видео на монитор вы не сможете вывести. Но что тут у нас еще есть? CVBS 1 и CVBS 2. Это входы. Я проверял оба этих входа, и они оба рабочие. Обычно в стандартной комплектации магнитол идет один вход CVBS, а здесь разработчики сделали 2 входа CVBS. Один для AUX, а второй называется правая камера. То есть по сути вы можете поставить сюда камеру обгона и пользоваться им.
По поводу того, как ими пользоваться, мы поговорим чуть позже, когда будем разбираться с настройками и с приложениями, которые есть в этой магнитоле. Пока я вот вам коротко говорю, это отличие, то, что отличает эту магнитолу дополнительно от предыдущих моделей. Здесь 2 видео входа. То есть можно сюда включить какой-либо плеер и камеру, либо можно включить 2 камеры. Вот еще одно отличие, которое у нее есть от предыдущих магнитол. Возвращаемся к устройству, и сразу же хочу предупредить, что вы можете столкнуться с такой ситуацией, когда, допустим, вы купили магнитолу на процессоре 7862, вам внутри поставят процессор, как здесь, 512, и вы даже об этом знать не будете. Ну, пока не зайдете в настройки, в Device Info и так далее. Дальше, комплектацию посмотрели, давайте теперь посмотрим, что у нас тут есть из приложений. Bluetooth приложение, радио, музыка, Bluetooth музыка. Bluetooth музыка и Bluetooth отдельные 2 приложения, некоторые бывают путаются. Чтобы слушать музыку, надо заходить сюда, чтобы звонить, надо заходить сюда. Приложение для просмотра видео, DSP приложение, это эквалайзер у нас. Посмотрите, как он выглядит, и в принципе тут функции все есть, которые нужны, просто чуть-чуть другой интерфейс. Улучшение низких частот, звуковая настройка поля. Здесь вот 32 полосы, и можно их по отдельности настраивать. Я обычно слушаю вот на популярном. Дальше, изображение — это просмотр картинок, которые есть в галерее. Оригинальное приложение автомобиля — это для подключения CAN-BUS будет настройка. Здесь, я так понимаю, что будет версия CAN-BUS подписана. Дальше, руководство пользователя на английском языке, но с картинками. Дальше, вот у нас приложение AUX. Обратите внимание, вот сейчас тут есть приложение AUX. Это для того, чтобы смотреть изображение с камеры. Сейчас сигнала нет. Я их проверял, они рабочие. Дальше, проводник для работы с файлами. Настройки автомобиля, это мы попадаем в настройки. Обучение кнопок руля. Калькулятор. Google карты, приложение The Link. Я его показывал в своем ролике по Android Auto, то есть эта магнитола без проблем подключилась к телефону на Android. Управление вентилятором. Здесь вы можете посмотреть текущую температуру процессора и выбрать, как будет работать. То есть ручной режим — это вы его включили, и все, и он работает. Автоматический режим — это он будет включаться при температуре. Здесь показывается анимация, когда вентилятор работает, когда нет. Удобная очень штука. Браузер Chrome, Device Info — это уже мы установили, его тут не было. Яндекс Навигатор мы с вами вместе установили. Geekbench 5 тоже это мы установили. Приложение Google, приложение Play Market, 2 приложения TopPy. TopPy — это голосовой помощник, я вам про него уже говорил в некоторых роликах, но тут напомню еще раз коротко. Для того, чтобы активировать голосового помощника, нужно покупать лицензию. Такой производитель, такой бренд магнитол, как T-Ice, выкупил лицензию у продавца вот этого сервиса, и на какое-то время в России им запрещено продавать эти лицензии. Таким образом, T-Ice это приложение монополизировал, и сейчас пользователи испытывают проблемы. Однако есть магазин, который продает эти лицензии, несмотря на то, что T-Ice вот так вот поступил. И своих клиентов, кто хочет купить голосовое управление, мы направляем туда, в этот магазин, они его там покупают. Ну и в конце вот у нас приложение YouTube. В принципе, ничего необычного нету. По поводу виджета, как видите, сейчас здесь навигатора нету, есть небольшие отличия. Для того, чтобы навигатор заработал, нужно его запустить. Поэтому у нас в настройках навигации уже стоит такая настройка, что запуск навигатора при старте. Но все эти нюансы будут обсуждаться с производителем, и я думаю, что в короткое время мы их устраним, так как они пошли навстречу, в целом платформа у них довольно-таки неплохая. Дальше, чтобы не затягивать, давайте зайдем в настройки. Тут сейчас как раз вы можете заметить проблемы с переводом, и я для этого вам сейчас постараюсь показать максимальное количество настроек, чтобы вы уже знали, где что находится, и не путались. Значит так, ну здесь все просто. Первая вкладка — навигация. Навигация по умолчанию Яндекс.Навигатор. Запуск загрузки Нави — это автостарт навигации при запуске, мы его сделали всегда. Именно благодаря этой настройке у нас сначала запускается Яндекс.Навигатор, и потом уже сразу же он работает в виджете. Ремикс навигации — это настройки смешивания. Если вы его выключите, то у вас будет навигатор глотать первые фразы, там первые буквы и так далее. Сделайте соотношение смешивания на 100% и включайте эту функцию всегда. Дальше вот это вот GNS, ну, похоже на GLONASS, но суть в том, что это у нас тест спутников GPS. Дальше, вкладка «Голос». Голос по умолчанию. Здесь мы можем выбрать приложение, которое у нас будет использоваться для голосового управления. Как правило, это TopPice Voice. Дальше тут есть ползунки, голосовая кнопка. Если мы его включаем,
у нас вот вылазит вот этот челобук. И именно он, по идее, должен отвечать за голосовое управление. Но сейчас тут версия не активна, и чтобы мы ему не говорили «Хай, привет» или «Сделай громче, сделай тише», он никак не отреагирует. Нужно его именно активировать. Поэтому я его выключаю. Объем. Объем — это звук. Звук, он по-английски пишется как волюме, поэтому они перевели как объем. Мы над этим тоже поработаем. Вот это вот зуммер. Это звук нажатия. Если мы его активируем, то у нас каждое нажатие будет сопровождаться звуком. Видите, где бы я ни нажал, он издает звуковой сигнал. Выключили его. Ну и дальше простые настройки: громкость по умолчанию, которая будет включаться при запуске, громкость звонка, громкость AUX, громкость навигации. Дальше выбор колокольчика — это выбор рингтона, компенсация скорости гуань. Компенсация скорости, что это такое? То есть если вы включите эту опцию, то у вас будет регулироваться громкость звука в зависимости от скорости. И вот здесь влияние, вы можете выбрать сильное влияние, слабое влияние, либо выключить. Я всегда его выключаю. Дальше следующая вкладка — устройство. Вот на вкладке устройства можно посмотреть распиновку. Нажмете на разъем, вам покажут, какие тут контакты есть и что к ним нужно подключать. То есть здесь удобно смотреть распиновку. Нажали сюда, смотрите, какие тут контакты есть. Нажали сюда, смотрите, какие тут контакты есть. Дальше общие настройки. Исследование рулевого колеса. Обучение кнопок на руле. Время сна. Не ложись спать. В общем, время сна — это сколько вас будет ждать магнитола перед тем, как полностью отключить устройство. Если вы повернули ключ и вышли из машины, то определенное время магнитола будет ждать, и когда вы ключ повернете обратно, она будет загружаться не заново с логотипа и заставки, а она будет загружаться с того момента, на котором вы остановились. То есть здесь можно выбрать режим сна 2 часа, день, 3 дня и неделю. Зачем неделю делать, я не понимаю, в основном ставлю на 1 день. Видеовыход USB. Это как раз вот про эту вот коробочку. Если вы ее подключаете, то тут можно немножко настраивать изображение. Значит, во-первых, выключить эту функцию можно вот здесь, а здесь вы уже настраиваете смещение. То есть вот эта вот настройка конкретно настраивает смещение. То есть на мониторе вы выбираете, как у вас будет смещено изображение. А здесь параметры растяжки сжатия. То есть вы его можете поуже сделать, пошире и так далее, чтобы размер изображения подогнать под ваш монитор. Это сделано почему? Потому что у некоторых мониторов разрешение 3:4 и так далее. И бывает, что не весь экран видно, и вот эти настройки как раз помогают их поднастроить. DVR по умолчанию. Здесь вы можете установить приложение, которое будет отвечать за видеорегистратор. По умолчанию OBD, то есть приложение для OBD. И третье вот это вот приложение по умолчанию, это приложение для TPMS. То есть тут должно быть написано по умолчанию TPMS. Можете выбирать приложение, которое будет контролировать давление в шинах. Видео о запрете дорожного движения. Если вы активируете эту функцию, то у вас во время движения будет запрещено смотреть видео. Вы будете включать плеер, а там будет написано: для вашей же безопасности просим не смотреть видео во время движения. Звук есть, а изображения нет. Вот так вот. Поэтому рекомендую эту функцию не включать, а ее нужно выключить. Обнаружение фар. Смотрите, вот у нас сейчас отключено, здесь горит подсветка. Включаем его, подсветка выключается. То есть, если мы нажали обнаружение фар, то у нас будет подсветка загораться вместе с фарами. Быстрый мяч. Когда я увидел надпись «Быстрый мяч», для меня это было очень удивительно. Я захотел тут же его включить. Оказалось, что быстрый мяч — это вот эта вот штука, ассистент, который может вызвать какие-то функции меню. В общем, быстрый мяч я выбираю. Оптоволоконный коаксиальный кабель. Понятно, что его нужно включать, когда вы подключаете к оптическому выходу. Аккумуляторная батарея. Вот видите, у нас показывает текущее напряжение в сети. Отключаем его, не показывает. Включаем, показывает. Выбор зоны радио. Восточная Европа. Переключатель радио РДС. Красочный выключатель света. Это у нас цветная подсветка. В целях экономии, не знаю, что они там хотели сэкономить, в целях экономии сейчас на них стоит белая подсветка. Мы обязательно будем разговаривать, чтобы они сюда ставили цветную подсветку, потому что какой бы цвет мы ни выбрали, он у нас не переключается. Но если что, активируется он вот здесь. Переключатель ручного касания, это мы с вами уже проходили, это как раз таки у нас управление жестами. 10 функций тут есть.
То есть вот мы, к примеру, настроили контроль громкости двухпальцевое продольное скольжение, и переместить левый край экрана — это следующая песня. Переместить это, то есть свайпнуть отсюда сюда. Переместить правый край экрана — предыдущая песня, это отсюда сюда. Сейчас мы можем проверить, допустим, включим музыку, перелистываем и туда обратно перелистываем. На каком бы экране мы ни находились, эти кнопки работают. Видите, мы даже просто листаем и переключаем. Но чем удобна эта функция, она не работает, если вы листаете вот здесь. Она работает именно по отношению к краю экрана, видите? Если вы края экрана не коснулись, у вас песня не переключится. Так, с общими настройками закончили, переходим дальше. Выставлять. Но выставлять мы ничего не будем, это у нас настройки дисплея. Тут у нас можно поменять загрузочный логотип, установить размер шрифта. Тут есть возможность переключаться на дневную тему и на ночную тему. То есть дневные темы более яркие, ночные темы более темные. Темный режим может переключаться в зависимости от фар. То есть пока фары не включились, у нас будет работать дневная тема. Как только фары включатся, у нас активируется ночная тема. Сейчас мы подключим провод ИЛ и увидим, как у нас изменится яркость. То есть подключаем ИЛ, яркость приглушилась. Убираем его, яркость восстанавливается. Вот так работает эта настройка. Она может работать в зависимости от фары и может работать в зависимости от времени. Тут выбираете, когда у вас включается дневной режим, тут выбираете, когда включается ночной режим. Тут выбираете уровень яркости подсветки, который вам нужен. Все. Здесь с этой вкладкой мы закончили. Далее. Задний ход. Функция резерва — это включить-выключить камеру заднего хода. Если она у вас не включена, эта функция, вы подключаете камеру заднего хода, она у вас не будет активироваться. То есть, если вы даже подадите при питании на провод бэк, у вас эта функция не активирует. Поэтому она у нас тут должна быть включена, если вы хотите пользоваться камерой заднего хода. Backcar Mode — это звук при движении задним ходом. Линейка Backcar — это парковочные линии. Переключатель камеры справа. Вот здесь мы возвращаемся к тем двум видеовходам, про которые я говорил. Сейчас он у нас не активный, и у нас вот здесь вот с вами в приложениях находится именно приложение AUX. А если мы сейчас с вами в настройках активируем переключатель камеры справа, то вместо AUX у нас появится вот такое приложение — камера справа. Вот таким образом вы можете выбирать, какой видеовход у вас будет задействован. Вы можете их задействовать оба, но переключаться между ними придется вот таким вот способом — переключатель камеры справа. То есть это по сути переключатель между AUX и передней камерой. Камера показывает длительность гуань. Короче, гуань — это всегда значит, что выключен. Что это значит? Это настройка, через какое время будет исчезать окно камеры заднего хода. То есть, допустим, вы включили задний ход, припарковались, выключили его, и вот эта настройка позволяет регулировать, сколько будет это окно активно. Гуань — это оно сразу потухнет через 5 секунд, через 5 секунд потухнет, ну и так далее. Максимально 15 секунд. Зеркало заднего вида. Это у нас настройки изображения камеры заднего хода, то есть его можно отзеркалить по горизонтали, по вертикали, полный, то есть перевернуть его как только хотим. Это настройка изображения камеры заднего хода. Зеркало заднего вида передней камеры. Устанешь произносить только одно название. Это настройки вида передней камеры AUX. Точно так же мы его можем зеркалить по вертикали, по горизонтали и так далее. И это настройки вида правой камеры, которая работает через приложение правая камера. Точно так же мы его зеркалить можем здесь. Обратный режим — это формат камеры заднего хода. NTSC, PAL, HD и так далее. Здесь вообще есть 12 режимов камеры заднего хода. Настраивается камера заднего хода автоматически, но она делает это долго. Лучше настройку ввести вручную, но если вы не знаете, какая у вас камера, еще один плюс вот именно конкретно вот этой магнитолы, если вы не знаете, какая у вас камера, она настроит ее сама. То есть как это происходит? Сейчас я подключаю провод бэк к плюсу, у нас активируется режим задней камеры. Вот он написал нет сигнала, но если мы нажмем на экран, появляется шестеренка и вот такая вот иконка. Если мы нажмем на эту иконку, тут написано выберите систему входных сигналов. Нажмите да, чтобы войти в систему контроля после выхода из заднего хода. Когда мы сейчас отключим провод бэк от плюса, у нас включится настройка камеры заднего хода. Мы нажимаем да, вот я сейчас убираю провод.
И включился режим, который будет по очереди перебирать вот эти вот 12 форматов, пока не найдет тот формат, который будет рабочий. Когда только вы увидите, что изображение появилось, вы должны нажать «Выбор», и именно вот этот формат сохранится. Если не хотите ждать, пока оно само выберет и настроится, можете переключать вручную. То есть там у нас было 2 кнопки. Вот, со вкладкой «Задний ход» мы закончили. Дальше у нас идут системные настройки. Слава богу, тут у нас более-менее все понятно. Обновление системы, обновление МЦУ. Оно на данный момент делается только с флешки, то есть вставляете флешку, нажимаете обновление, и магнитола увидит, что обновление есть. По поводу обновлений, у производителей вот именно вот этой магнитолы есть сайт, с которого можно скачивать обновления и следить за их появлением. Здесь выбор языка, как обычно, то есть русский, английский. Если у вас русского нет, вы нажимаете вот сюда «Добавить язык», перелистываете вниз и ищите русский язык. Он будет где-то вот здесь вот. Сейчас мы его вернем обратно. То есть тут, слава богу, более-менее все понятно. Если мы нажимаем на «Более», то у нас открываются настройки андроида. Тут у нас есть такая кнопка «Фабрика». Это заводские настройки. Заходим в них, вводим пароль 4 восьмерки. И тут, как говорится, понеслась. Значит, смотрим. Модель автомобиля. Это настройка протокола CAN BUS. Здесь мы выбираем свою модель протокола. Исследование рулевого колеса – это обучение кнопок. Сенсорная кнопка обучения. Настройка вот этих вот кнопок. Они уже прописаны, ничего менять не будем. Ключевое исследование панели. Ключевое исследование панели – это настройка физических кнопок, если они у вас есть. Набор логотипов. Набор логотипов. Такую настройку мы уже видели, она тут просто дублируется. Здесь можно выбрать логотип. Выбор пусковой установки. Это не какая-то там зенитно-ракетная установка, не Patriot, не Buk, не S200. Это у нас на самом деле выбор темы рабочего стола. Сейчас у нас установлена вот эта вот пусковая установка. Мы можем сделать другую какую-нибудь. Вот у нас, смотрите, сколько встроенных тем здесь есть. Можно выбрать какую-то из них. Есть темы с виджетом, есть темы без виджета. После выбора темы у нас происходит сразу же перезагрузка, и магнитола загружается уже с обновленной темой. То есть для того, чтобы обновление темы вступило в силу, нужно сделать перезагрузку. Здесь мы можем менять приложения, которые нам нужны. В каждой теме есть какой-то свой нюанс. Вот, например, в этой теме есть вот такое приложение темы, которого не было в прошлой теме. И тут можно выбирать цветовую гамму, в которой будет у нас магнитола. Поставим, допустим, синенькую, жмем «Установить тему», и поменялся у нас цвет. Так, я вам хотел показать еще одну тему. Вернемся на вкладку «Фабрика». Выбор пусковой установки. Я когда это читаю или произношу, вообще как-то себя чувствую очень странно. Смотрите, вот такая вот тема вот у нас есть. Выбираем ее, перезагружаем. Так, вот у нас тема загрузилась. Так, смотрите сразу, вот здесь вот у нас есть волшебная палочка. Если мы просто нажимаем на нее, то попадаем в список приложений. А если мы нажимаем на нее долгое время, тут у нас появляется вот такая вот колоночка. Эта колоночка показывает, какое из приложений будет работать вот в этом виджете. Сейчас у нас стоит навигатор, это вот эта иконка. Можно поставить датчики ТКМС, они будут здесь показывать. Можно поставить DVR, сейчас у нас по умолчанию DVR стоит в Google карты. И можно поставить OBD. То есть вот эти вот 4 приложения могут работать в виджете и тут переключаться. Но это не столь функционально. Более функционально у нас то, что здесь мы можем выбрать расположение самих виджетов на дисплее. То есть вот здесь вот у нас есть несколько параметров, и мы их можем перемещать. Так, или вот так, или вот так, или вот так. Вот. Это такая особенность вот именно конкретно вот этой темы. Здесь у нас, обратите внимание, тут 2 полосочки и тут 2 полосочки. Это говорит о том, что можно переключать приложения, которые тут у нас есть. Здесь вот, допустим, можно сделать виджет с иконками. Эти иконки также можно настраивать. Здесь можно ставить либо плеер, либо переключить его на Bluetooth музыку. Вот такая вот функциональная тема. То есть, еще раз говорю, здесь есть несколько таких интересных решений, которых на данный момент нету ни на TopWay, ни на Fit. На Fit есть у нас виджет, лаунчер 2, но он не на все почему-то устанавливается, где тоже можно менять местами вот эти вот столбики. Однако здесь он реализован как отдельная тема. И в принципе, как вы видели, выбор тем тут довольно-таки обширный. Мы сейчас переходим в настройки.
и продолжаем изучать заводские настройки. Значит, только что мы закончили обзор выбора пусковой установки, набор дисплеев. Было бы логично, конечно, его применить вот сюда, то вот это вот у нас набор дисплеев, но нет. Набор дисплеев — это у нас настройка контраста, яркости и так далее. Это у нас набор дисплеев. Видео о запрете дорожного движения — то же самое, что запрет видео, мы его проходили уже. Навигационный многооконный дисплей. Это у нас режим PIP, так его переведем. Объем мощности, если стоит 0, он значит у нас на максимуме, мы можем только у нас уменьшить его. Это управление мощностью усилителя, то есть мы его тут можем понизить, если он слишком громко. В плюс он не работает. Ну, вот так вот сделано, что 0 это максимум. Зеркало заднего вида — это у нас задняя камера, передняя камера AUX, правая камера, все это мы проходили уже, режим AUX проходили. Функция заднего хода, она включается здесь, если у нас есть чип 360. Тут чипа на данный момент нет, по умолчанию такие магнитолы везутся без чипа 360. Это у нас выбор протокола USB, по умолчанию стоит 2.0. Если вам нужен протокол 1.1, то меняйте его здесь. Сенсорная калибровка. Нажмете сюда, будет калиброван экран. Сенсорный тест. Сенсорный тест — это на самом деле не тест, это просто на дисплее будет отображаться ваше касание в виде такой вот точки. Убираем его. Разрешить установку приложений из неизвестных источников. С этим все понятно. Так, дальше едем. Белый список сна. Это очень важная настройка. Здесь вы можете добавить приложение, которое будет работать во время режима сна. Я не рекомендую сюда ничего добавлять, потому что если у вас работает хоть одно приложение, то магнитола будет тратить аккумулятор. Импортировать загрузочную анимацию. Вот написано не USB устройство. Мы позже чуть рассмотрим, как сюда ставить логотипы и анимацию. Здесь у нас экспорт Factory Set, импорт Factory Set. Это для того, чтобы экспортировать или импортировать настройки. Выбор зоны радио, переключатель RDS, переключатель сохранения журнала. Красочный выключатель света проходили. То есть по большому счету, видите, тут дублируются некоторые настройки из общих настроек. Поддержка разделения экрана включено. Переключатель управления усилителем мощности. Это, скорее всего, управление вентилятором. Если выключите его, то не будете управлять. Phone Link App. Здесь мы можем выбрать, какое приложение будет использоваться для соединения с телефоном. Вот на данный момент стоит The Link, и он работает. Ну и тут завершает у нас настройки Bluetooth. То есть, если вы что-то подключаете по Bluetooth, лучше все эти галочки активировать. Все, в принципе, с основными заводскими настройками мы закончили. И последняя вкладка у нас — это информация о системе. Вот это у нас версия системы QF001. Мы ее так и подпишем. Платформа — это не TopWay, не Fit, это у нас будет платформа QF. Сам производитель платы у нас называется Цзяньфэнь. Да, конечно, перевод у них такой себе. DDR, понятно, 4 гигабайта, вот вспышка 32 гигабайта, процессор 2 гига... Вот, смотрите. То есть при ладерах уже везде прописан, будто бы это UX 7862S. Но по сути это процессор 512, который вообще даже не UX. Мы просто показываем сразу все как есть, и мы не будем наживаться на тех людях, которые не знают, что такое 7862. Сразу говорим, что процессор этот просто аналог, но аналог довольно-таки неплохой. По звуку эквалайзер я вам показал, усилитель в премиум версии стоит 7851, дисплей здесь QLED, как видите, виджеты он поддерживает, навигаторы здесь можно устанавливать в главном окне. В принципе, вот такая вот магнитолка, над которой мы сейчас чуть-чуть поработаем, и она у нас придет в божеский вид. Некоторые детали, недочеты устраним, в том числе язык, и все будет работать. На данный момент мы их уже запускаем. Скоро все появится на сайте в течение дня-двух после выхода видео. Ну и в принципе все, что мне нужно было про нее рассказать, я рассказал. В целом она мне понравилась, в том числе возможность управления жестами. Но после замены темы эти настройки слетают, и их надо проставлять заново. А так, в целом задумка неплохая, но надо, говорю, некоторые моменты проработать. Все эти доработки мы сейчас разработчикам передадим.
Значит, по поводу логотипов показываю. Вот эта вот ссылка на папку с логотипами у нас есть под роликом, который так и называется. Красивые загрузочные логотипы для Android Magnetol. То есть на канале вы можете это видео посмотреть и там по этой ссылке перейти. Тут нас интересует папка с изображениями 1280 на 720. Дальше нам нужны изображения в формате BMP и изображение с поворотом 90. Отсюда мы скачиваем логотипы, которые нам нужны. И уже с этими логотипами мы будем работать на магнитоле. Дальше я это все покажу. Так, значит, после того, как мы скачали наш логотип, мы это все скидываем на флешку. Заходим в нашу флешку. На флешке мы создаем папку QF. В папке QF у нас лежит папка Auto. Вот так она называется. С большой буквы пишется. И в ней уже лежит файл с boot-анимацией, должен называться вот так, и файл с логотипом, logo.bmp. Формат обязательно BMP должен быть, логотип повернут на 90 градусов. После того, как мы сделали такую флешку, сейчас вытаскиваем ее, подключаем. У нас должно запуститься автоматическое обновление. И после перезагрузки сразу видим, у нас уже включился наш логотип, который мы поместили в папку. И после логотипа сейчас пойдет загрузочная анимация. Вот это она. И еще один способ — это поместить загрузочную анимацию в корень флешки. Зайти в заводские настройки через пароль 4 восьмерки. И тут нам нужен пункт 32 — импортировать загрузочную анимацию. Если она лежит в корне флешки, вы просто сюда нажмете, и здесь будет написано импорт анимации. Все. Ну вот, в принципе, на этом, я думаю, обзор можно заканчивать. Позже, как выйдет обновление, мы уже снимем на нее более новый обзор. Также на магнитолу, которая будет с процессором 9863, то есть из серии плюс, тоже будет отдельный обзор. Сыренькая, конечно, платформа, но на основании этого мы будем просить у них более низкую сумму. На этом, думаю, пора прощаться. Ставьте лайки, подписывайтесь. Всем удачи, всем пока.